Уважаемые дамы и господа, зал художественной литературы, автограф сессия с Владимиром Соловьевым. Владимир представит себе книгу «Путин Медведев. Что дальше?», который написал соавторство с Николаем Злобиным. Эту и другие книги Владимира Соловьева вы можете приобрести в нашем магазине. Ну и прямо сейчас получить автограф от автора. Зал художественной литературы, автограф сессия с Владимиром Соловьевым. Ждем вас. И вопрос такой, может, коротко. Верите ли в то, что церковь может повлиять на состояние общества? Имеет ли церковь влияние? Все-таки давайте смотреть так. Влияла? Вот да, так не знаю точно когда, потому что влияние церкви было, конечно, подорвано в первую очередь Петром, который запретил выборы патриарха. И в течение практически 3 веков русская церковь была министерством. Без патриарха был синод, был обер-прокурор, который де-факто был министром. Была такая дикая помощь, во многом уничтожившая вот этот дух русской церкви, который был изначально. Потом восстановление, чих, вся эта трагическая история. Поэтому мы наблюдаем как раз сейчас, если угодно, возрождение и становление церкви. Если при предыдущем патриархе шло накопление материального багажа и возвращение церкви в поле зрения, то сейчас, конечно, то, что делает нынешний патриарх, очень активно уходит в люди. Поэтому если церковь будет активно проповедовать и активно приносить слово, то, конечно, изменения будут колоссальные. И ясно, что по некоторым вопросам, например, позиция патриарха Кирилла вызывает глубочайшее уважение. Например, против обязательного введения Слова Божьего. Что очень разумно, нельзя принуждать. Это обязательно должен быть выбор. То есть не через пару. Понимаете, вот, меня раздражает всегда в людях, которые вчера для себя обрели веру. Позавчера они были комсомольцами. Вчера они решили, что они страшно верующие, и они начинают комсомольским методом всех принуждать верить. Вот это вот тошнит. На мой взгляд, гораздо эффективнее, когда ты смотришь на человека, видишь, как он живет, он правильный. Ты говоришь, я хочу быть таким же. Чем когда бегают с палкой, бьют по голове и говорят, нет сволота, пора в церковь. Собственно, примерно. Но думаю, что от людей зависит. Книга «Подарок», напишите, пожалуйста, великому Георгию Исааковичу Фадееву.